Немногие знают, что в жизни одного из самых популярнейших художников Пабло Пикассо, ну или Пикассо, в зависимости от того, французы вы или испанцы, существовали разные периоды. Ранний, голубой, розовый, африканский, период кубизма, классический период, период сюрреализма, период войн, война в Испании и Вторая мировая война, а также самый последний период, что логично называть поздний период Пабло Пикассо. Чтобы знать больше о художниках и их картинах, подписывайся на мой телеграм-канал, ну и, конечно же, на этот аккаунт. Пока!